На днях в Киевском торговом центре состоялось официальное открытие первого магазина «Белызна-стрит». Целая улица белья, где европейские бренды максимально приближены к украинскому потребителю. Сегодня такой формат можно смело назвать «Окном в Европу». «Белызна-стрит» – авторский проект украинской белевой компании «Янцер». Она же является автором востребованных сегодня в Украине и России розничных проектов «75Б», «Летюд» и «Камаркет». По словам авторов проекта, уникальные торговые предложения на Стрит делают мечты украинского потребителя реальностью. К идеи этого проекта нас подтолкнула масса факторов: наши женщины, наша экономическая ситуация в стране и, в общем-то, наше стремление как страны Украины к вхождению в в Европу, в европейские форматы торговли. То есть по этой причине мы долго думали, и в общем-то сегодня можем сказать, что мы уверены в том, что подобного рода проект он необходим нашей стране не меньше, чем Европейской. Первая уникальность этого проекта – это цена продукта, который мы здесь предлагаем нам удалось, может быть, даже получить цены более интересные, чем в подобного рода проектах, так называемых аутлетах. В Европе это называется аутлеты. Мы это называем торговля коллекцией прошлых сезонов. Мы получили возможность иметь на самом деле уникальные цены. Вторая уникальность этого проекта – это достаточно широкий ассортимент, который мы можем предложить в одном месте. Ценовой сегмент ниже среднего на товары престижных марок Филипп Матиньон, Сиси, Лили, Ямамай, Сан Пелигримо и других европейских брендов вызвал неподдельный ажиотаж со стороны покупателей. Многие покупатели могут усомниться в подлинности брендов. Говорят, такие цены могут быть только в сказках. Это вовсе не сказки. В Белизна Стрит подобраны лучшие коллекции прошлых сезонов. Мы сотрудничаем напрямую с фабриками у украинского потребителя нет повода сомневаться в подлинности нашей продукции. Какими товарами планируете порадовать нас в дальнейшем? Уже в ближайшей неделе мы планируем радовать украинцев новыми группами товара, такими как купальники и пижамы. Также планируем расширение женских и мужских направлений в фэшн и классических линиях. Приятные сюрпризы для людей, которые ценят европейское качество и, в частности, итальянское. Это и есть главная цель нашей работы. Очень качественное белье и настолько низкие цены, что я сразу не поверила.